Всем привет, ребята, с вами Эндер Призрак. Наверное, вам понравился мультик Мумия И. Ну, там что-нибудь разное. Сейчас я схожу и принесу этого главного героя мультика. Да. Вы думаете, что это за фон? Я что, в студии? Нет, я у себя дома. Просто это фотообоя. Ну, для меня это теперь фон. Вот. Ему надо Оскар. Он еще дружит с самим Кекчиком Добрым. Вы понимаете? Понимаете? Так. Ему даже угрожала сама игрушка из детства. Робин. Но потом, раньше он был вот, он сначала был нормальным, потом поломанным, потом он превратился в вот такого, потом опять нормального, потом вот такого вот сломанного. Так. Еще он дружит с Кекчиком Добрым. Вот он. Вы подумайте, это Шрек. Посмотрите канал Супер Кек. Тогда вы все поймете. То что, Шрек это плагиат на Кека. Ему еще угрожают монстры. Такие как Джейсон Вурхис, яйца ему отрезал. Бенди. Балди. Момо. Ну, вы поняли. Слендермен этот. Безглазый Чак. Сейчас я поставлю видео на паузу. Все. Вот. Это мой любимый персонаж. Робин. Он крутой. Так. Ну, у меня дома был ремонт. Вы уже знаете, какие обои. Проводил реакцию. Вот у нас еще две комнаты. Одна гостиная, другая наша с Женей. То есть доктор Кисой. Ну, вы знаете, как ее зовут. Меня вы никогда не раскроете. Двухъярусная кровать. Фон. Так. Это шкаф. Статуэтки тут мои любимые. Такие как Playtime, Балди, Момо, Алиса и Бенди. Футболка моя. Портфель с Джейсоном Вурхисом. И если вы снимаете мультик, бардака вам вообще не избежать.
студия, вот. Старая студия еще. Коробка, в которой я все складываю для фильмов и всякие материалы. Ну, вообще у меня дом зашибись. Ставьте лайк. Подписывайтесь на канал. Всем удачи. Всем пока.